Я очень много лет не живу на Украине, только в гости приезжаю. Так приезжаю, мне ничего здесь не нравится. А почему? Потому что мы идем вниз. Это мое мнение. Я говорю, что старая ничего. Украина получила то, что заслужила. Задушили Украину. Вот так. И даже вот эту обухов задушили. Народ все-таки увереннее стал в себе, и мы свободно можем передвигаться вообще-то в другие страны и, и вольно себя чувствовать. Свобода слова, можно сказать, есть у нас уже, можно говорить, то, что угодно, не боясь того, что загремишь, как кажут. Ну, много изменений есть. Можно сказать, что на краще. Чи буде дальше краще, чи нет, кто его знает. А ни Почему? А, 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 какие они достигли э, достижения хорошие? А никакого. Людям и хуже, и хуже, и хуже стало жить. Я э, то, что их там, как сказать, у верхушках, э, депутаты всегда, они шикарно живут. А вы посмотрите, как мы живем. Мы можем прожить, вы посмотрите на базаре, как все другое. Достижений практически нет, все идет своим чередом. То, что делает, ну вы сами, если честно, что делает наше правительство, оно создает себе капитал. Угу. А все нам достается то, что осталось. Так что все идет своим чередом, как с ним, так и без него. От социализма ушли. А пока что у нас дикий капитализм. Пока еще не просвета не видно. На мою думку, что теперь люди, которые не знают, что было такое советское время. При Радянском Союзе мы жили до Багато лучше. Мне так кажется. Люди по свободнее. А в чем свобода выражается? А свобода выражается в том, потому что можно часто ходить на работу. Свобода слова. Никакой перемены не бачу в этом отношении. Какие-то добудки, какую прибыли государство дало для народа, я этого не бачу. Я считаю, что бывшая власть и сейчас власть ни для народа блага не что Мы стали свободно мыслить, свободно высказывать свои мысли. Не боялись. Мы не боялись, что придут нас, возьмут, скрутят и куда-нибудь нас лов... Вот Я думаю, в этом тоже проявление независимости. Но то, что мы стали отдельным государством, это самое главное.